Это все я послушал, я себя удовлетворил. Теперь дайте еще вот это хочу послушать. И все. И больше рэпа сегодня не будем слушать. Платина сделал фит с ребенком. Поэтому я не против. Реально. Я тебя не понял, ты просто окурок, ха. Я тебя не знаю, ты тупая дура, да. Это так же так, она любит ублюдка, да. Она влюбилась в ублюдка, да. Но это так тупо, ха. Блять, я считаю, что им надо было еще вот этого чела написать, который, дописать на трек, который... Вот вписался бы охуенно. Мне кажется, вообще не колпак бы был. Ну, типа, а чем он хуже, реально, не знаю. Че? Закупаю шишечки, продаю их в школе. Одноклассницы не палят, им вообще похуй. Блять, у детей под автотюном как будто у всех одинаковый голос, нет? Сам директор закупался у меня. Ты ебучий фейк, воу. И мне совсем не на тебя. Утром в школу надо, но я не пойду. Надо сделать мне домашку, но я не хочу. Моя рари за окном, я летаю выше гор. Моя гвала пахнет травкой, ты тупой уябок, броу. Моя малышка... Как будто дохуенно было бы, если дописался бы, нет? Плак, моя малышка плак. И платину сюда. Вечером я в банк. Моя малышка плак. Моя малышка плак. Забери и сюда вот налик. Это. Вечером я в банк. Закупаю. У тебя не свек, это какой-то колпак. Она растопырилась передо мной как рак. Охуенно же было, нет? Как будто бы. Ладно, все, шутки в сторону. Сейчас на тропе, да сейчас на тропе, я тебя не понял, ты просто окурок, ха. Я тебя не знаю, ты тупая дура, да. Это так же так, она любит ублюдка, да. Она влюбилась в ублюдка, да. Но это так тупо, ха. Я сияю так ярко, ха. Прямо сейчас буду в клубе, да. Я зашел в цепь, чтобы тебя найти там сразу, ха. Я хотел убить, но не судьба, но, блин, зараза. Я хочу уйти от этих тупых мразей. Я хочу тебя, но получилось как-то странно. Ебать, са-са-са-са-са-си. Охуенно. Ты такая дура, ты просто тупая шалава, эй. Да я знала, то давно, да я давно на грязном, эй. Я готов взрывать клубы прямо сейчас, эй. Почему у ребенка маленький, этот, у Биг Свега у него маленький хвост, у Платины побольше? О чем это говорит? Могу создать хитов всего за один час, yeah. Baby, не называй меня, так я не твой отец, да. Чё ты на меня, бля, лезешь, что тупо молец, да. Меня не заебало, чё-то отреп, я как певец, да. Хочет писать хит, да ты просто малый подъезд, да. Она влюбилась... Что? Чего, блядь? Одну секунду. Ну, надо уточнение по тексту. А, хватит писать хейт, ты малой подъезд. Мне послышалось, хватит писать, что-то там, ты малой подъезд. Я думаю, чего, блядь? Ну, я старенький уже. Это так тупо. Я сияю так ярко, да. Прямо сейчас буду в клубе. Будешь ли меня любить, да? Когда уйду, я не могу без тебя больше жить, да? Ты так далеко, я внутри всю жизнь, да? Играю в игру, просто хотел купить, да? И я их убью, да? Хотят мой стиль, они хотят прыгнуть на мою волну. Ебем на их весь малым, они хейтят. Мои фаны делают круг. Твои фаны тебя не любят, они знают, что ты на пару минут. Твоя шалава запала на полку и думает, я ее друг. Ха. Могу дать тебе форум, мы все равно тебя выйдем. No cap, 300, сука. Мы делаем это с друзьями. Без шуток, мне, короче, такая мысль пришла, что как будто Платине отсидка вот эта, блять, на лавке, ну, в этом спецприемнике или где он был, пошла на пользу, потому что он реально, он сразу вышел из тюрячки, сразу, ну, то есть он сидел, его что-то нихуя было не слышно, не видно, что-то Goblin Music не выходил. Только вышел, сразу нахуй. Куплет про колпак, заебись. Фит с ребенком, охуенно. Ну, типа, реально круто, как будто Платина реально ожил. Типа, реально на пользу пошло, круто. Мы делаем это всей банкой, мы делаем это на трассе. Отдал свою жизнь за искусство, да. Ты касса Бобинлан, взорвал всего за минуту. Эй, как мы никто не взрывает, да. Как мы никто не умеет, да. Как мы никто не шарит, да. Хотят быть на моем месте, да. Хотели быть так же базарить, но я не за мной не успею. Мы уже на руках сверли, да.
сейчас на тропе, да сейчас на тропе, я. Я тебя не понял, ты просто окурок, ха. Я тебя не знаю, ты тупая дура, да. Это то, что так она любит, ублюдка, да. Я сейчас на тропе, да сейчас на тропе, я. Припев нормальный, вообще нормальный, хуй знает. Ну, нормально. Тебя не понял, ты просто окурок, ха. Я тебя не знаю, ты тупая дура, да. Это то, что так она любит, ублюдка, да. Строчка, я тебя не понял, ты простой окурок, это реально нормально. Да не, заебись, что Платина сделал, даже как бы там время рассудит, будет это какой-то хайп или нет. Но в любом случае круто, что он поддержал Малого, он на самом деле, ну, вообще-то пиздато все сделал. Платина, респект, Биг Свэк, респект. Допишите еще Финес Лорда на трек, вообще разъеб будет. Но и так круто, спасибо.